А что за памятник? На конике? Но это не Илья Муромец ведь? Да нет. Нет? Там где-то табличка должна быть. Это фонтан, кстати. Видишь, что фонтан, водичка. Интересный какой памятник. Че, нету что ли надписи никакой? Нет? Ну это просто значит фонтанчик. Че, мягкие? Он маленький. Вон, смотри, хвостик облез у одного. Виколь, залезешь? На шею. Залазь. Че? Я не знаю, я О, мама качается. Сеня, а ты выше залазь. Че на рог-то села? Площадка классная, кстати. Смотри, всякие ракеты там. Ничего себе. Я хочу залезть на вот этого. Давай я тебя закину. Надо? Давай. Сальтуху давай сейчас сделаем. Давай. Ага, и поедем в больницу сейчас. Все дружно. Не знаю, а вот это вот что такое? Вот это что такое, Ксюх? Это полоса препятствий. Вот этот. Я не смогу ехать. У меня тоже есть. Да что тебе залазит-то, вон шаг не один шаг. Я тоже Что, все пройдете полосу препятствий или кто-то испугается? А хотя... Не факт. Ну-ка давай еще раз так же. Давай. Покажи, ладно, как ты. Ой. Думаешь, я слабенькая. Покажи класс. Вот, мы сейчас с Викой залезем. Оп, я залезла. Опа. Оп. Тут есть горка. Есть. О, папа лезет. Тут есть горка. Горка вот такая вот кривая. Эй, сейчас покажу. Вот. К нам лезет папа. Нифига я там не пролезу. Пролезешь. Вот. Идем по вот таким. И теперь... Опа. Куда залезем? Туннель. Куда идти? Меня подождите. Сень. Блин, там еще такая же труба. Да. Пролезаем сюда. Оп. Тут есть горка, тут можно залезать. И Тут есть, да, тут есть горка вот такая, а здесь лесенка. И здесь опять тут надо еще есть идти такая паутинка. по бревнышкам. Я Здесь, прошу. здесь досок нету. Здесь опять проходим Горка по бревнышкам. Здесь опять горка, лестница. Папочки, папа, поздравляю тебя! Блин, ладно, я туда не пойду уже третий раз, мне хватит. Да. Оп. Вот теперь, слушай, еще одну пошли? Нет, там уже все. Нет. Да. Да? Да. Давай Да. скатимся с горки. Кто я первая? Это я с камерой. Ай, интересно, тут не видно, скорее всего, нас, да? Ай, попа. Пошли еще раз туда. Папа, сейчас. Пошли еще раз туда, Ксюш. Папа, на камеру.
Полезли в самую центральную. Ай, да, я пальцем. Вот здесь вот такая вот церковь. Ой, православная гимназия. Там, наверное, 3 ангела-то, а не один. А там, наверное, какая-то стоматология, мне кажется. Че? Там 2 ангела. 2? И вот мы снова около этого фонтана. Теперь он работает. Вау. Вот там замочек прикольный. Интересно, туда можно в заброшку залезть? Можно вот здесь пойдем? Так иди, конечно. Тоже. Пап, Ай. а это все дорожка? Ну нет, вон там дверка открыта. Там, наверное, музей или что. Выставочный зал какой-то. Пап, Сувенирный а я магазин. могу вот отсюда спрыгнуть, смотрите. Ноги не сломай только. Я тоже тут могу спрыгнуть. Да, скотный двор. Это вот это вот. Нифига себе скотный двор. А погоди, это получается вот до этого он скотный двор-то. А дальше сначала ничего не было. Нет, вон там это кто-то. Здесь кони были. Пойдем сюда. Не, пойдемте, наверное, сначала прогуляемся, а потом уже в сувенирный зайдем. Пап, Ай. дай мне вот. Точно, заброшка. Ага, ну туда не пролезешь. Ага, Не это пройдет. всё заросло. Все, пойдем вот здесь. Ну смотри, потолки какие здесь. Господи, какие кирпичи. Пап, Ай, может тут кони были? может быть. Я могу кирпич легко сломать. Ну это и так заброшка, тут могут быть и духи. Он говорит, там гроб стоит. Да? Ну куда высоко? Это Да, походу, да. где? Вот. Там никого нету? В гробу? Да, вроде. Здесь раньше лошадки жили. Ага. А может люди? Ну тут уже стало заброшка. Я просто прекрасно. Ксюха, знаешь, сколько лет этим кирпичам? Ё-моё, реально. Там эти камешки как будто на соплях висят. Ага. Там деревья уже растут. Че? Ты говоришь, я испугалась, я думала, что это... Три камни какие, смотри, Викуль.
Офигеть. Слышишь? Петухи. Нет, там кто-то... Ну, то есть рапид. Ты чё, ты куда? Все уж. Мы сейчас куда пойдем? Ага. Здесь обделывали, смотри. Ну да. Ну, сразу видно. Смотри, тут кирпич. Может, все-таки что-то реставрировали будут? Смотрите. Кирпичик. Ну, кружится. Ломается, кружится. Кружится даже. Пойдем дальше. Вот это что такое? Это тоже стоит забор. Ага. Ну, когда мама Было бы фейл, если оно открывалось в другую сторону. Полгода. Сколько там мам лет? Я себя могу поднять. Папа, там вода. Там вода. Да, Угу. прям слышно. Достаточно Дай. Ага. Кирпичи, смотри, белые, красные. Красиво вообще. Блин, мне уже мало. Мам, дай свой телефон быстрее. Пойдем сюда, иди. Не видно. Ты не урони, пожалуйста. Ксюху придется туда засовывать тогда. Ксюх, не пролезть, Вику придется просовывать. А, братья, как Вику берем в отпуске. Че, пойдемте по кругу пройдем? Вик, мама, смотри, слушай. Я что-то не понимаю, мы сейчас внутри здания или снаружи? Давай, Или вон там еще вход? Пойдем туда? Мама, Да. слушай. Да вода там, да? Стой, слушай. Можешь кого-то дать билет? Какой вид? Какой средневековый замок. Есть фотографии, надо посмотреть, там нарисовано, где что было. А где это? Чего? Из дома, где вот это, типа... Типа каскад это, с водопадом. А где сам дом-то? Вот это вот, как я понимаю, конюшни всякие. Может, где-то еще дальше? Или пойдем посмотрим тогда сначала. Посмотрим, Вот это вот конный двор. А дальше идет вот этот вот замок. Это скотный двор. Нормально кони жили. Вика сказала, то, что там в этом подвале, где есть вода, поников плавать учили. Вот этот вот замок находится у нас в России, не где-то за границей, а у нас в России, во Владимирской области. Смотри, ничего себе, колонны там какие. Да. Это похоже на забор. Ай-яй. Ага. Не знаю, сейчас попробуем, попытаемся.
папа. И, кстати, в итоге вот этот мужик, который все вот это вот сделал, умер за границей в бедности. Он уехал отсюда. И за границей в бедности умер. Ага. Главный дом. А нет, смотри, там сделали. Там была вода, вон все, смотри. Так сделали, да-да-да, я ж тебе говорю. Мы с тобой видео смотрели. Смотри, какая колонна здесь. А, это, знаете, мультики. Косу-то сбрасывает. Да-да-да-да-да, прямо из такой же башни. Кинь свои волосы. Ага, Ксюх, тебе надо волосы такие же сделать. Такой же высоты, чтобы у тебя было. Как это? С третьего этажа, чтобы могла спускать. Как мы где в Семенове. Там такие же были. А, ну да. Семенах, который. Да, Семенов. Блин, класс. Зря, что внутренний. Угу. Да, конечно. Вот такие мы получили билетики. Да? Ой, ну. Уронила, растоптала. Вот, а с другой А Вика с стороны. разбегу в болото прыгнула, как обычно. Где? А, да, ничего себе. Ага. Деревянная. Сколько угодно было? Да. Надо было взять с собой что-нибудь, коврик какой-нибудь, да, пикничок взять. Там он около замка. Яблочки здесь. Ага, вот здесь, да, прям тут. Ай, блин. Ну, у кого на что фантазии. О, смотри, перчаточка вот такая вот. Да. Куриная лапа. Ага. What the fuck? И подальше. Ну, там башня вообще высоченная такая. Дерево вверху, да? Ага. Она стоит. О, смотри, полетели. Да не знаю, комары, что ли. Видела кучка такая? Видела, Ксюх? Нет? Закрыли территорию оградили. Ну, здесь, видишь, деньги берут за это, Классно. чтобы зайти сюда. Хотя можно и снаружи как бы посмотреть. Какая разница? Ну, как ты не из-за решетки из-за этого не забыл. Ага. Там вот вся история, наверное, этого дома. Где? Да, да. А сколько там ведь тоже спален-то, по-моему, штук 80, что ли? Говорю, немного, да. Ага. Прикинь, Ксюх. Если тебе не уступает, да, ну, наверное. Ну, вот это вот. Вот всё есть в столовой. Ну, ты не смотри на это пока. Блин, ну они все равно лез в глаза. Вау. Ксюх, хотел бы там заночевать и тут? А он здесь работает. Может, и вот это могло сыграть. Там
может брать у них поздний, ему 30 лет. Ну все, здесь смотри, здания-то половины уже нет, а ты спрашиваешь, почему воды нету. Ай, А что вот это вот такое белое? да тоже какой-нибудь фонтанчик, наверное. А, вон, смотри, вон какой. Вон как смотри, как говорят в Петергофе. Вау. Класс, да? В смысле? Это ведь все было. Вот здесь туда, в озеро, к В озеру. смысле? Открытка начала 20 века. Ну, Фотографировали и ну, как Может, красиво, да? каскады. Класс. Нужно будет туда спуститься потом. Зачем тебе? Вот смотри. Вик, ты чего? Так, Ты чего туда смотреть? Ты наверх смотри. Ты на замок смотри. А что там за две трубы такие торчат? Две пушки. Видишь, Ксюх? А, Ксюх, наверное, не видит. вижу, я на фоне. Да не здесь, вот. Две пушки вот так вот. Одна вот так вот, вторая вот так. Ага. Почти как графы. Спустимся. Текла и каскадами туда перетекала. Ну смотри, еще что-то там есть осталось. Видишь? Вдали. Вот здесь вот раньше были бассейны. Там вот раньше был бассейн огромный. И он стекал в речку. Нет, не покрашено, можно присесть и любоваться видом. Кто идет? Ты кто? Я тебя не знаю. Ты кто? Я голубь. Голубь? Ну ладно. Не накакай мне только тут вот. Вот здесь. Не накакай мне только, если ты голубь. А. Ну, раньше наверняка оно было чистое, его очищали. Озерцо-то. Сейчас не ощущаю. Да? А почему? Никому не нужно их вот сейчас. Не нужно купаться. Ну нет, купаться. Пап. Что там интересно? Играли в мультик. Правда, слушай. Ничего себе. Какой-то дядька Черномор. Ага, красиво выразил. Я заметила. Он, наверное, сторожит эту усадьбу. Вик. Ты чё? Аж стыд застал. Ага. Вот так Вика.